От туалетной бумаги до пива все в дефиците. Венесуэльцы против венесуэльцев дерутся за дефицитные товары. Это в стране с одними из крупнейших запасов нефти в мире. Десятки лет экономика страны была завязана на нефти. Нефть – двигатель истории. Многих венесуэльцев не покидал страх. Империалисты на нас хотят нажиться. Им и воспользовался Уго Чавес. В 98-м перед выборами президента он говорил: нефть должна принадлежать государству, но частный бизнес и банки трогать не будем. Вы точно не будете авторитарным президентом? Нам не нужен авторитаризм. На посту президента Чавес берется за боливарскую революцию, повышает социальные стандарты и завоевывает популярность среди венесуэльцев. Противостоит США, и им начинает гордиться. Дьявол, сам дьявол. Господин президент Соединенных Штатов говорит так, будто он властелин мира. Американцев нельзя допускать к главному богатству Венесуэлы, уверяет Чавес, и экспроприирует нефтяные проекты США. Национализирует банки и сотни частных предприятий, вопреки собственным предвыборным обещаниям. Мы не враги частного бизнеса. Более 400 предприятий были экспроприированы. Пока мир борется с экономическим кризисом середины 2000-х, Венесуэла наслаждается ростом, ведь цены на нефть все еще высоки. Снижение цен, несомненно, результат экономической политики правительства Венесуэлы. Чавеса трижды выбирают президентом. Денег и власти у него все больше. Он фактически создает параллельную экономику страны, полностью зависимую от госсубсидий. Деньги в обмен на лояльность. Чавизма – новая политическая модель развития государства. Столько денег венесуэльская экономика не видела никогда. Но нет никакой прозрачности или контроля над правительством Чавеса. Невероятный уровень коррупции. У нас нет демократии. Цены на нефть пошатнулись. Бизнес, напуганный национализациями, бежит из Венесуэлы. Экономика сокращается, но с экранов венесуэльцев уверяют – все в порядке. С приходом боливарианского правительства в 1999 году экономика росла. В 2013-м Уго Чавес скончался от рака. Его преемник Николас Мадуро пытается продолжить политику команданта, но бизнес парализован. Цены на нефть снижаются, Венесуэла катится к финансовой катастрофе. Очереди с каждым днем длиннее, а продуктов все меньше. Нет лекарств, ничего нет. Мы не знаем, зачем именно стоим в очереди. Это ложь. Ложь, что в Венесуэле повсюду очереди. Это социализм, а? Как Венесуэла до этого дошла, если коротко, то из-за экономической бесхозяйственности невиданного масштаба.